В Баку прошел военный парад в честь взятия Нагорного Карабаха. На центральной площади Баку 8 ноября прошел военный парад, посвященный 5-й годовщине победы в войне за Нагорный Карабах. На параде, который принимал президент Азербайджана Ильхам Алиев, в качестве почетных гостей присутствовали президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган и премьер-министр Пакистана Мухаммед Шахбаз Шариф. На параде были продемонстрированы образцы военной техники, находящейся на вооружении азербайджанской армии. И масштаб представленной военной техники был явно предназначен не только впечатлить всех в регионе, но и за его пределами. В азербайджанских СМИ пишут о параде в восторженных эпитетах. Цитата. «Однозначно прошедший вчера в Баку военный парад в честь 5-й годовщины Великой Победы азербайджанского народа в Отечественной войне, положившей конец 30-летней армянской оккупации 20% территории Азербайджана, можно расценивать как демонстрацию триумвирата союза трех братских стран и их лидеров. Лидеры Азербайджана, Турции и Пакистана Ильхам Алиев, Реджеп Таyyip Эрдоган и Мухаммад Шахбаз Шариф вместе принимали парад Победы и впервые вместе с азербайджанскими военными через площадь Азадлык промаршировали и пакистанские военнослужащие. В таком духе пишут официальные азербайджанские СМИ. В Баку позиционируют день 8 ноября не просто датой военной славы, он символизирует новую эпоху государственного и военного самоутверждения, считают в Азербайджане. Но нынешний парад выделился особым акцентом. Он стал не просто торжеством победы, а витриной глубокой трансформации армии, движущейся по пути перехода на стандарты НАТО, о чем за 2 дня до парада заявил президент Азербайджана Ильхам Алиев. Тем самым Баку фактически закрепил вектор на западно-турецкое военное пространство, сохраняя при этом независимую оборонную стратегию, считают в стране. Переход на стандарты НАТО означает унификацию командных процедур, тактической доктрины, связи, структуры штабов и взаимодействия по линии обучения. Это шаг, который выводит Азербайджан в категорию современных профессиональных армий, способных действовать по стандартам коллективной обороны и совместных операций, пишут азербайджанские СМИ. Парад стал также демонстрацией тройственного военного партнерства Азербайджана, Турции и Пакистана. Их участие показало, что Баку укрепляет связи не только с Анкарой, но и с исламским миром Южной Азии. Таким образом, Азербайджан стремится соединить тюркскую идентичность и западные стандарты, формируя уникальную модель военной политики, восточную по духу, но западную по качеству управления. Для региона это сигнал. Армия Азербайджана уже не просто инструмент защиты границ, а фактор стратегического баланса на Южном Кавказе. Именно это явно пытаются демонстрировать из Баку. Депутат Российской Госдумы Константин Затулин, комментируя прошедший в Баку военный парад, отметил, что считает это жгучей несправедливостью по отношению к армянам, передает корреспондент Политнавигатор. Очевидно, что парады по случаю победы становятся все более внушительными. Это не только желание руководства Азербайджана застолбить место в истории и продлить эйфорию по поводу достигнутой победы, но и удостоверение того, что все слова о мире, которыми пользуются на международных встречах представители Азербайджана, Армении и Турции, не умаляют того факта, что новый этап взаимоотношений строится на жгучей несправедливости по отношению к соседям. Одна только проблема беженцев из Нагорного Карабаха и захваченных в плен руководителей Нагорно-Карабахской республики удостоверяют то, что ни о каком новом мире и новом этапе взаимоотношений речи не идет, уверен Затулин. Я думаю, что, конечно же, и Азербайджан, и Турция, предъяви им такие соображения, будут их отрицать. Но очевидно, что парады по случаю победы, которые становятся все более внушительными, это не только желание руководства Азербайджана застолбить место в истории Азербайджана за собой. Не только желание продлить эйфорию по случаю достигнутой победы, но это, безусловно, и удостоверение того, что, к большому сожалению, все вот те слова о мире, о новом этапе, которыми, надо сказать, все время пользуются на встречах в международных кругах и представители Азербайджана, и представители правительства Пашиняна в Армении, и, конечно, старшие друзья в Турции,
они все не умаляют того факта, что этот новый этап взаимоотношений строится на достаточно жгучей несправедливости и конфронтации, которую продолжают испытывать по отношению к соседям и не считая нужным щадить ни их чувства, ни их сегодняшние проблемы. Одна только проблема беженцев из Нагорного Карабаха и захваченных в плен руководителей Нагорно-Карабахской республики, суд над которыми продолжается, достаточное удостоверение тому, что ни о каком справедливом мире, ни о каком новом этапе взаимоотношений речи не идет. Речь идет о сдаче интересов Армении, которые допускает правительство Пашиняна, в угоду своим собственным взглядам и курсу, который далек, на мой взгляд, от всякого уважения к памяти людей, отдавших свою жизнь или вынужденных сегодня испытывать страдания в результате вот такого вооруженного решения Нагорно-Карабахского конфликта через много лет после остановки военных действий в 90-е годы. Прежде всего, путь к тому, чтобы вести себя более достойно, он связан с тем, что вести себя более достойно должны более достойные представители Армении, чем те, кто сегодня на самом деле ее официально представляют. С этими людьми ни о каком достоинстве говорить не приходится. Я говорю о том достоинстве, которое должны проявлять в Армении. А что касается Азербайджана, иным образом его не побудишь вести себя по-иному, если при этом продолжается сдача интересов Армении ради того, чтобы получить какой-то ваучер на пути на Запад.